скучно, когда у тебя гниет глотка, как у Фрейда, да, и язык. О, А более того, знаешь, мы проповедовали не один раз, и многие люди говорят, уже помереть. Я говорю, вы знаете, что такое помереть? Что вас там ждет? И когда люди понимали, что смерть – это не конец, но это начало, и там все намного серьезней и намного сложней, а я имею чуть-чуть понимание, о чем говорю, потому что у меня были встречи и с Богом, и со смертью, когда смерть за мной приходила, и Бог пришел мне на помощь и спас меня. Я понимаю, о чем я тоже говорю. Для меня это не просто где-то я прочитал в книжечке или кто-то рассказал. Вот это важно. Вот это серьезно. Пускай уши и сердца будут ваши открыты. Аминь.